начинаем литературную передачу. «Подари мне Сезаря». Под таким названием в издательстве «Молодая гвардия» вышел сборник повестей и рассказов. На обложке его изображена птица с опаленными крыльями. На первой странице портрет Льва Толстого. А эпиграфом ко всей книге служат слова великого писателя – Трудно себе представить, какая счастливая перемена произошла бы в нашей жизни, если бы люди перестали одурманивать себя и отравлять себя водкой. Разбудить, укрепить в человеке человеческое ⁇ вот задача, которую ставили перед собой мастера литературы прошлого этот же пафос и у современных авторов, чьи повести и рассказы собраны в сборнике «Подари мне Сезаря». Василий Шукшин, Вилли Патов, Валентин Распутин, Юрий Казаков, Анатолий Ким, Виктор Потанин, Юрий Збитнев – Произведения каждого из этих известных советских писателей по-своему протестуют против страшного общественного зла – пьянства. Загубленное здоровье, попранная любовь, разбитые судьбы, слезы матерей, жен, детей. Вот далеко не полный перечень тех бед, которые влечет за собой пьянство и алкоголизм. Герои многих произведений ⁇ это люди, утратившие человеческий облик, опустившиеся, пропившие все самое святое и дорогое в жизни. Хотелось бы, чтобы каждый, кто прочтет эту книгу, задумался над изуродованными судьбами, часто хороших, талантливых людей, сделал все от него зависящее, чтобы в окружающей его жизни предотвратить подобные явления. В том, что пьяный человек становится хуже самого грязного скота, нет для людей никакого оправдания, сказал Константин Паустовский. А сейчас мы предлагаем вашему вниманию рассказ Виктора Потанина, давший название всему сборнику «Подари мне Сизаря». Читает артист Евгений Новиков. Лето стояло сухое, неспокойное, с ветрами. Солнце пылало желтое, зыбкое. В небе пусто и голо, ни облаков, ни птиц в вышине. В лесах березы свернули лист, Ужались в росте, И было их очень жалко. В такую сужу деревне ждут люди беды, Не урожая, без Боятся пожаров. Делаются люди злыми, Ругаются часто, Ни в чем не уступают, Не ждя от них привета и ласки. В такое время приехал я В свою деревню в отпуск». Жилось мне трудно. Ушел в геологи мой дорогой друг Гриша Лобода, бросил редакцию, укатил в Саяны. Галя, о которой все время думал, совсем писать перестала, видно встретила в Москве в своем университете покраши меня. Деревня задыхалась от зноя. Кончался июль. Над огородами дымилась марева и щахла картофельная ботва, обмелели колодцы, в подворотнях, вывалив языки, умирали от жары собаки. Дожди шли стороной. Дождь спустился через неделю, начался под вечер. Я сидел на заваленке и смотрел, как кружатся сезари. Еще в детстве я выревел у матери пару голубей – Хозяин за двух сезарей заломил по-старому 20 рублей. Цена не бывала, да рядиться я не умел. Зато теперь вся стая от тех двух сезарей. Я любовался, как стая водит круги над крышей. Ко мне подсыл Ленька, сосед, мальчишка лет 13, очень худой, маленький, страшно застенчивый. Подари мне, сизаря, хоть одного. Зачем? кормить буду. Ленка покраснел. Подарю. Но ты мне за это поиграй. Поиграю. И вдруг начался дождь. Туча вылезла из-за леса, небо побагровело, хлестнул ливень. Вот радость-то, дождались. Каждая капля картечина. Еле Ленька с гармошкой через дорогу перебежал. Зашли в дом. Ленька обтер гармошку рукавом, положил в колени. Я забыл сказать, что Ленька был в деревне первый гармонист. Научился играть он еще лет семи на старой отцовской хромке. Играл он, конечно, без нот, но, по-моему, лучше всех на свете. Звали его на все свадьбы, гулянки... На этих гулянках он насмотрелся такого, что и во сне не увидишь. Может, поэтому Ленька рано посуровил, притаился в себе, не замечал однолеток. Да и отец его виноват. Пил по-страшному, а пьяный зверел. Ливень скоро кончился, но все равно что-то от души отвалило. Теперь каждая травинка в рост пойдет. Ленька расстегнул ремни у хромки, похрустел нервно пальцами и начал с моего любимого на сопках манжурии». Он играл, лицо у него застыло, бледнели сильные щеки, глаза не мигали. И веселые песни он играл с печальным лицом. Если его слушали плохо – Глаза Леньки виновато глядели, брови ходили взад-вперед, он страдал. Да слушать плохо его мог только глухой. Ленька играла, я бродил по дымным синим сопкам, думал о Гали. Может, по таким же сопкам бродит сейчас Гриша Лобода со своими геологами, золото ищет. Где вы, Гриша, Гали? отзовитесь. Ленька начал полонеса Агинского. Он любил этот полонез до слез. Ленька знал, что Агинский сидел в камере одиночки. Посадили его за то, что боролся Агинский за народное дело. Сильно тосковал он по воле, потому что тосковал. Музыка сочинялась печальная. А этот полонез он написал, когда прощался с родиной навсегда. Навсегда. Грустное слово. Ленька своей игрой доказал это. Играл он чудесно. Лучше никому не сыграть. После его игры хотелось сделать людям что-то хорошее, доброе. Или самому написать песню. Или пойти в бой и погибнуть за свою страну. Я всегда после его игры думал о Гале. Если у нас когда-нибудь будет свадьба, мы позовем Леньку, и он сыграет полонеса Агинского, чтобы знали все наши гости, как нужно беречь и любить свою родину. Ленька кончил играть. Я полез на чердак, выбрал двух голубей, крылья уже окрепли и зерно клюют. Возьми, да корми. Я не для себя, для отца. Говорит, голуби будут в доме к добру. Может, мол, пить брошу. А чего же он пьет? От ранений. Он так рассказывал, будто в госпитале лежал, совсем умирать собрался. Санитарка стала ему спирт приносить. Отец на ее брата походил, а брата-то убили. Со спирта сон появился, с едой направилась. К спирту, говорит, только сильно привык. С тех пор пьет. Я не совсем поверил Ленке, да и сам он вряд ли верил отцу. Просто пил от тяжелого нрава и без культуре. Кончил всего четыре класса, и был один такой на всю деревню – ходил с ичом, ни с кем не здоровался. Может, и о голубях возмечтал с похмелья. На другое утро Ленька ушел на луг. Мать послала его пасти корову Зорьку. Зорька должна вот-вот отелиться, и ее взяли из табуна. В табуне ведь всякое бывает, еще теленочка затопчет. Ленька унес с собой гармошку. Он сидел на лугу один-одинешенек, и наигрывал для себя, для Зорьки. Вернулся поздно. Гармошка болталась за плечами. Зорька, широкая пегая корова, шла сзади, тянулась гармошки языком. У ворот красовался Ленькин отец в хромовых сапогах в черном суконном костюме. Костюм сзади отвисал, брюки над сапогами вспучивались, но отец мнил себя щеголем. Увидев меня, приподнял кепку. Айда в клуб, циркачи приехали. От твоей сезари у меня весь хлеб сожрут. От клуба я отказался, зато похвалил его костюм. Он ушел от меня веселый, довольный собой, что вот, мол, трезвый сегодня и в клуб, как все люди, пошел. Ко мне заглянул Ленька. Сегодня он стал играть свое, грустное, тягучее. На меня глаз не поднимал, очень стеснялся. Я только видел, как шевелились у него ресницы, ходили взад-вперед плечи и побелели от напряжения пальцы. Ленька играла, а сам мучился. То ли не нравилось ему, то ли хотелось еще лучше сыграть. И от этой муки мне становилось плохо. Я не смотрел на его лоб, который сжали две быстрые живучие морщинки. Ты давно музыку сочиняешь? Давно. А это сегодня выдумал, когда зорьку пас. Хм, а почему грустные выходят? Ну да. Гармошка вздрогнула, раскололась на тысячу звуков, и звуки эти взяли в долгий и сладкий плен. И я услышал шум весеннего леса, говор первых ручьев и гул поезда, с которым приехала Галя. Но песня в ополе березонька стояла, с какой он начал, была только за певом. Звуки внезапно вырвались, вышли на волю и зажили по-своему, как хотела Ленька. Щеки его побледнели, глаза закрылись, но ресницы опять вздрагивали и колебались в так звуком, Дышал он часто, неровно, И далеко выступала из рубашки худая шея. Звуки опали, почти обессилили, И мне жила теперь тишина, которая сильней грома. Глаза Ленкины глядят виновато не нравится. Хм. Я люблю тебя, Ленька. Он покраснел, и я тоже. Утром он опять увел Зорьку и захватил гармошку. Уходил Ленька веселый в серой клетчатой кепке, смущался этой кепки и моего взгляда приветливого. Зорька косилась на меня черными мутными глазами и двигалась за Ленькой тяжело в перевалку. Задние ноги еле поднимались и не хотели шагать. После дождя вставало утро росное, туманное. Из полей прилетели запахи меда, горького чебреца. Ленькина спина и Зорька растаяли в тумане. Прибежал Ленька в обед... Взмокший гармошка на одном ремне тащится. Потерял Зорьку, Найти не могу. М -м -м. Такую беду видишь нечасто. Сидел Ленька в траве, гармошка в коленях, музыку сочинял, хорошая получалась музыка, и он забыл обо всем на свете. А Зорька забралась в лощину, клевер языком стрижет. Чем дальше, все больше клеверу, трава гуще. И потерялась в траве, пропала. Да Ленька-то здесь при чем? Но отец этого понять не мог. Он пригрозил, Зорьку не найдешь, изувечу. Зорьку в тот вечер не нашли. Ленькин отец напился бродил по двору, пинал наколотые утром дрова. Ленька прятался у меня. Отец звал его, грозился, приваривался лбом по леннице и ревел пьяными слезами о Зорьке. Подвывала ему и мать Леньки. Зорьку называли голубушкой, кормилицей, ягодкой. Ленька оцепенел. Потом отец стал опять кружить по ограде заглядывать во все углы и кричать изувечу, изувечу. Я сидел с Ленькой в горнице и все слышал. Отец не внимался. На глаза ему попала гармошка, забытая Ленькой на крыльце. Он сгреб ее, потащил колодцу и бросил вниз. Ленька застонал, бросился от окна к дивану, сжал кулаки. Я тоже сделался не жив, ни мертв. Отец матерился, грозил нам пальцем и точно гвоздь в сердце забил. Зачем жить теперь? Ленька не разговаривал больше. Глаза стали чужие, плечи упали вниз. Ничего. Мы найдем Зорьку. Все равно найдем. Под окном орал отец, крушил поленницу. Зорьку привели утром. Погнал Степан Чумокин пасти лошадей за тобой. Смотрит, в кустах корова стоит и пегого теленочка облизывает. Тому отроду часа три. Признал Степан, чья корова, и весть подал. За теленочком послали под воду. Отец встретил Зорьку опять пьяными слезами, облапил ее за шею. Еле оттащили горимычного, увели досыпать. А я поехал в город. Передо мной стояли виноватые глаза. Всю ночь он мне снился, маленький музыкант. Сидит у меня на заваленке, клянчит: подари мне сизоря. Хоть одного подари. Только забывался, начинал думать о другом. Ленька опять передо мной поднимался, в глаза смотрел, клянчил. Подари мне, Цезаря, но хоть одного. И не мог я его никак с глаз сбыть. В городе, в первом же магазине, я купил новую гармошку и синий футляр для нее. Все это я привез Леньке. Он не ожидал, растерялся. Что ты? Лучше оставь себе. Бери, Ленька, играй. Бери навсегда. О, как расплачусь-то? Вот горе выдумал. Всю жизнь будешь расплачиваться песнями. Играй. Ленька взял гармошку, положил в колени обтер рукавом, подышал на нее и снова обтер всю до синего блеска. Как это ты додумался? Поди дорого, а? В то лето я был с ним самый счастливый. Ленька играл, а я слушал. Всю бы жизнь мог слушать и еще больше. Пришли в гости к нам все песни, и веселые, и грустные, но все они жили по-своему, как хотел Ленька. А он хотел, чтобы в меня все время в душе было весело, чтобы быстрее ко мне приехала Галя из Москвы, чтобы чаще письма присылал с далеких Саян Гриша Лобода, чтобы жизнь моя была очень хорошая. И я в каждый вечер бродил по седым глистым сопкам, плавал по Синему морю, водил хороводы с березой, слушал стук поезда, на котором ехала Галя. Однажды ко мне явился его отец. Посреди избы расселся угрюмый, небритый дым в глазах. Хм, неужели из леньки Музыкант выйдет. Я вспыхнул. Злость на него еще не прошла, и я бросил в сердцах. Такой сын бы другому. Парень, ты мне в рот соглоблей не лезь. Я по-доброму, а ты окрысился. Я пожалел, что не сдержался. Ему стало неловко, а взгляд был тихий и сукоризный. Понятно. Поговорили. И он попятился спиной из избы, подмиговая мне левым красным глазом. На другой день на улице снова остановил. Скажи, голуби просы клюют. Хочу табун, как у тебя развести. Сейчас вот не пью, ну, не веришь. Ни грамма, отсек. Леньку хочу поднимать, музыкальную школу отправлю. А ты не врешь, что из него артист выйдет. Выйдет. Ха, артист. И зашагал к своим воротам. Через неделю я встретил Галю. Привез ее тот самый поезд, о котором играл... Ленька, я был такой счастливый, что не мог заснуть ночами. Свадьбу мы справили в деревне. Ленька играл для гостей и Полонеза Агинского, и все свои чудесные песни. А гости не могли отличить, где Ленькина музыка, а где музыка, которую написали великие люди. И у Леньки опять попледнели щеки, а глаза сияли, потому что у нас с Галей все так замечательно кончилось. Напротив меня сидел за столом его отец в дорогом сером костюме, белый воротник рубахи поверх пиджака. Сидел он тихо, смотрел на сына гордо. Я видел даже, что Ленька ему улыбнулся. А потом Ленька заиграл мой любимый вальс на сопках Манжурии, и все пошли танцевать. Места в комнате было мало, потому сделалось суматошно и весело. Пары сталкивались, извинялись, опять крутились все быстрее. От платьев поднялся ветер, и лампочка под потолком раскачивалась, и свет метался по лицам. Вот кончилась музыка, но никто не пошел к столу, и Ленька заиграл снова. Звуки вышли тихие. Но вот бросились, разогнались, и вдруг ударила дробь, оглушила. Пошли плясать. Смех, виск. Вытащили в круг меня с Гали. Я плясать не умел, но все равно топтался. А Гали залюбовались, даже притихли. Ленькин отец косился на нее одним глазом и качал головой. Гармошка запнулась, и я позвал всех к столу поднял бокал за дорогих гостей, за всю их родню. Выпили, закусили, опять выпили. Только Ленькин отец наливал себе квас, к вину не притрагивался, держал характер. Ленька заиграл про белые березы. Про то, что когда-то прошла война на земле, и с тех пор не могут заснуть березы. И все Подпевали Ленкиной игре и пели широко стройными просторными голосами, и когда кончилась песня, все обрадовались, что спели ее чисто по-русски просто и дружно. А потом выпили за Ленкиной песни и за его счастье. А счастье его было в музыкальной школе, куда он уезжал на днях. Отец Леньки заплакал и сказал о сыне. Золото мое. Он сказал тихо, но все услышали за столом. Покраснел Ленька, выжил из клавиш что-то веселое, решительное, и мы пошли за ним следом. А Ленька играл еще, и плечи у него распрямились, в глазах вспыхнул решительный огонек, и стал Ленька сразу походить на большого взрослого человека. А потом пришло утро, но мы не заметили, как взошло солнце. Вы слушали рассказ Виктора Потанина «Подари мне Сезаря». Читал артист Евгений Новиков. Рассказ опубликован в сборнике с тем же названием, который вышел в издательстве «Молодая гвардия». Передача подготовлена литературно-драматической редакцией.